говорят, красивая проводка. Продолжаются у нас работы по укладке плитки. Камин полностью, плитка завершена. Там только осталось декоративные решеточки симпатичные тут сюда поставить. Здесь, соответственно, это обрамление уже будет изделие готовое. Здесь ситуация аналогичная. И выполнить затирку и готово. По этому помещению у нас изменений пока никаких. Здесь работы не проводим, но планируем. И продолжается банкет у нас здесь. Так, в душевой из нюансов в итоге одну стену здесь принято решение было это технадзором. Я бы все-таки сбил вообще всю штукатурку, ну, как есть. Задемонтировали штукатурку с этой стены, очистили кирпич, нанесли контактный слой, заштукатурили цементной штукатуркой, сеткой, так как слой штукатурный был более 20 мм. Соответственно, штукатурка высыхает, набирает свою прочность. Как раз продолжается работа по завершению укладки плитки. Плитка вот такая вот. Здесь, по сути, для примера, наверное, вот этот участок будешь день укладывать, а будь это крупный формат, ты бы за день раз в 5 больше мог. Ну, в 3 так точно. Объема больше положить. Но получается очень достойно и красиво. Здесь, соответственно, тоже у нас будет загусовочка. Все уже напилены, нарезаны. Все подготовлено. В принципе, осталось дозавершить здесь укладку, поверху соединить, верха в таком виде сделать. На той стене это у нас будут слэбы, соответственно, там смонтируем слэбы, гидроизолируем и завершаем.